Добрый вечер, студия. Добрый вечер. Я, во-первых, вчера давал интервью по каналу первому по каналу. Так, так. мы бачиваются. Да, и, пожалуйста, я, вы позвонили, я сразу откликнулся для того, чтобы ответить на вопрос. И в первую очередь, если можно, то я Ильи. Илья там присутствует в студии. Так. Он перепутал законопроекты. Перепутал законопроекты оппозиционные и наш. По оплате контракта. Mm -hmm. У нас как раз зафиксировано четко, что если студент поступил по контрактной форме обучения, так. то все время обучения контракт не меняется. Mm -hmm. так, mm -hmm. это, это на самом деле так. Mm -hmm. Дело в том, что сам законопроект, думаю, что он все, что связано с высшим образованием, уже на протяжении десятилетий. Последний раз мы вносили изменения в закон о высшем образовании память не изменяет в 2002 году и прошло уже длительное время и прошло и многие институты власти новые появились а закон о высшем образовании у нас мы его то вносим то отзываем готовим единый закон потом законопроект вернее потом он опять эм, э, не принимается. Сейчас мы не стали никого ждать. Вот я внес, как я вижу это. Сергей, законопроект. скажите, пожалуйста, есть... дело в том, что вот послушайте, прежде чем критиковать, ну первое, наверное, нужно говорить не в целом закон не подходит или подходит, а что-то какие-то положения. Может, не Сергей Васильевич, вопросы связаны с самоуправлением. Сергей Васильевич, можно да. одну. Вот смотрите, вы в этом вопросе разбираемся, мы ве... разбираетесь, мы верим. Но нам нужно просто вот понять, в чем суть. Вы можете объяснить, собственно, вокруг чего идет война? То есть вы же не собираетесь на этом красть деньги, а оппозиция вроде не собирается. Почему вы воюете? Почему нельзя договориться? Это же так, не идеологический так, так, вопрос. Как я вам могу воевать? Вы что? Я говорю, давайте внесем законопроект меня попросили в прошлый раз, когда было в шестом созыве, отзови. Мы пять человек вносили законопроект, тех, кто имел непосредственно отношение. Киево-Могилянская академия, мы встречались, отозвали, начали разбирать. Вот то, что было разработано, три четвертых, мы его внесли в закон, этот законопроект. Потом стали появляться альтернативные. Для меня не а важно, чем вам не нравится ЗНО? моя фамилия будет стоять под этим законопроектом. Я хочу, чтобы закон о высшем образовании был... Вот что я хочу. Сергей Васильевич. готов ответить на конкретные вопросы. Вот, конкретный смотрите. вопрос, Сергей вот. Васильевич, конкретный вопрос по поводу а, ЗНО. Чем а. вам не нравится? Вот коротко, если вот, я, я считаю, что это хорошая тема. И в законе, в моем законопроекте, в нашем, вернее, законопроекте предусмотрено, что студент сам может, абитуриент, сам может выбрать или сдавать ему экзамены, или идти на внешнее тестирование. Я считаю, mm -hmm. что это нельзя навязывать. Но это же Потому опять коррупционная составляющая. Очень серьезная ситуация. Смотрите, но... граждане Украины находятся в худшем правовом положении, чем иностранные граждане. Абсурдная ситуация, но ее нужно устранить. Сегодня же но... для того, чтобы стать студентом, если он иностранец,

Всі випускники школи є їдуть... до Сергій Васильович. Ще останнє запитання. Скажіть, будь ласка, основне, що закидають вашому законопроекту, в чому є проблеми, це в тому стосовно автономії вище. Скажіть, будь ласка, наскільки ви в своєму законопроекті прописали залежність вузів від міністерства? Чи будуть вони вільні фінансові? Самі ви розпоряджаєтеся своїми фінансами, землею, приміщенням, тим грошей, от, які отримають, потім, от, наприклад, кадрові, самі можуть обирати ректора чи ні? Я... Впервые об этом да. говорю. Все то, что касается автономии, я один из тех, кто помогал комиссии, которая возглавлял Зуровский, все разделы касающиеся автономии вуза, писал, писали мы, как я вам хочу сказать. И почему похоже наши законопроекты в этом отношении? Потому что мы не можем больше терпеть то, что происходит с высшим образованием. Например. То, что идет все оплаты через казначейство, это беда для всех высших учебных заведений. И вот те даже вузы, которые получают гранты за рубежа, они не имеют права перечислить и отправить к на назначению, потому что казначейство четко заблокировало и не дает возможность проплатить. Доброе. в любом счет. А нас Мы прожащихся. вас почули.